Доброго времени суток всем обладателям посудомоечной машины Electrolux. Точно не помню, как эта модель называется, но она с функцией автооткрывания дверцы. Вот, полной загрузки. Сегодня я вам покажу, как можно изменить режим дозирования соли, потому что каждый раз я забываю, как это делается, и это видео в том числе и просто для меня. В руководстве по эксплуатации, в принципе, написано, как это сделать, но там очень непонятным языком написано, и просто я не понимаю, что там написано, и в прошлый раз я просто сама опытным путем чисто догадалась, как нужно перейти в этот пользовательский режим, чтобы изменить режим дозирования соли. Вот, и просто об этом не сказано как-то в руководстве по эксплуатации, и вообще во всей технике Electrolux то же самое со всей техникой происходит. То есть там в руководстве по эксплуатации ничего не понятно. Кто собирается приобретать данную технику, вот обратите на это, пожалуйста, внимание, потому что у нас вот и духовой шкаф Electrolux, и варочная панель индукционная, и стиральные машины, и со всей техникой одна и та же история. Итак, для того, чтобы изменить режим дозирования соли, нам нужно перейти в пользовательский режим. То есть, например, вот мы включаем, у нас она в режиме выбора программы, выбираем программу, запускаем, но нам нужно изменить настройку. Чтобы изменить настройку, нужно перейти в другой режим. Я сейчас точно не помню, какой он там, пользовательский или наоборот не пользовательский. Просто я покажу, как это делается, в общем. Вот мы ее включаем. И затем нажимаем такую комбинацию кнопок. Зажимаем вот эти две программы одновременно до тех пор, пока у нас не начнет мигать все. Что происходит? Почему у меня не получается? Вот. Теперь мы нажимаем на программу Эко. У нас начинает мигать вот эта стрелка, и она показывает уровень дозирования соли. В принципе, уровень дозирования в книжке есть, и он более-менее понятен. По нему вы можете ориентироваться. Вот смотрите, у нас сейчас она мигает. Раз, два, пауза. Раз, два. Это означает, что у вас второй режим дозирования соли. Я хочу, в принципе, на этом уровне оставить. Но если нужно поменять, мы просто нажимаем на кнопку Эко, и она прибавляет +1 уровень. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Вот, пожалуйста. Чтобы зафиксировать ту программу, которую мы выбрали режим дозирования, мы просто выключаем и заново включаем нашу машину. Все, у нас режим дозирования соли на уровне 3. Вот у меня как раз горит индикатор, что соль закончилась. У меня была на уровне 5, и она очень быстро заканчивалась соль. Вот, поэтому я решила ее на более низкий уровень установить. Вообще хотела на 2, но мне нужно было снять это видео для себя, для пользователей несчастных техники Electrolux. Вот, всем спасибо большое за внимание.